покажу. Пусти. Ты пойдешь, да? Мыси, Герда. Мыси, уж Гердусь пошла гулять. Что пугается? Ай-яй, осторожно, осторожно, Гердусь. Все, прогнал тебя. Поп-поюхал. Прогнал тебя, да? Ага, идет, выгоняет. Ну, просто, ну, она его это, не предупредила, что она так сейчас подойдет. Не, не, как сказать, догонял. Ага. Я, скажи, не видел, что она вышла, поэтому не ожидал такого подвоха. Че, мурчалка? Не мурчалка, блин. Все, все пошли друг за другом. Гуськом, гуськом. Естественно, да. Где снег растаял. Красотуленька. О, Мисюшка. Пойдем. Мерить будем. Иди, папе, помогай, Гердусь. Да, она сейчас на снег даже не наступит. Да нет, ты что-то еще глубоко в басе, не так глубоко. Есть. Гердусь, пойдем. Пойдем в бассейн. А позови ее, может, она пойдет к тебе? Герда, малышка. А позови ее вот здесь, вот, подойди сюда. Просто интересно, пойдет, нет? Малышка моя стала. Слишком снежно, мам. Ай, ты засранка. Месси, поросёнок. Дождался. Месюша, ну что вы? А теперь она обратно идёт. Да ладно вам, шипучки. Шипельки. Шипелки две. Герой. Гердусь сейчас пойдет на солнышко ляжет. Ага. Ложись, моя зайка. Я пришла. Гердочка. Моя девочка. Замурчала моя кисонька, замурчала моя сладкая, ти моя зайка, ти моя лапочка. Какая ты красивая, Гердуся. Уноси игрушку, уноси. Сейчас домой пойдем. Все, могу уносить, да, игрушку? Ты смотри, что делает. Зай. Ай, не могу. Вот вы кадры. Гердочка. Чем моя зайка? О, нифига себе, мой к ней в вольер пошел. Зай! Кот в вольер пошел. Да? Я. Никто никого чужого. Я. Тут только я. Ты побоишься хозяйки, да? Гердусь аж мурчать перестал. Че такая хмурая, а?
Ты что такая хмурая, Коська, недовольная мы. Там гуляет. Да ничего страшного. Тебе же не жалко-то. Тебе же не жалко. Чи моя сладкая. Ага. Все? Чимона, Коська. Вот иногда она умеет не мурчать. Когда чем-то сильно заворожена. Ты ничего себе скажешь, такая наглость. Вообще непонятно. Ну ты чё, красавчик? Обнаглел. Сейчас, скажи, я смотрю, но терпение ты у меня, скажи, не бесконечное, да, малышка? Борода вся в снегу. У кого такая борода снежная? У кого такая борода снежная? Красота моя. Красотулечка. Чему я снежная гибардулечка? Вот это походка барина вообще. Владение свое обходит. Сейчас, скажи, мы поговорим. Позвольте, сударь, вас призвать к ответу. Ну, она недовольна, что ты там хозяйничал. А ты как хотел, брат? Пусти ее в свой дом. А что-то да, этот прыжок был. Гордость везет тебя, что ты такая высокая. Ты мог, кстати, в снег и залезть. Ты снега не боишься, как она. Красавчик. По-джентльменски. Ой, красавчики. Все, что, домой пойдем? Гордусь. Нет, подождите. Я еще не все сказала, да? Да. Гордусь. Я требую сатисфакции. Гордусь. Ну ты же девочка. Да, я виноват. Согласен. Ну ты же девочка. Гер. Вот ты умничка. Вот и правильно. Вот и правильно. Иди теперь сама в свой домик.